Когда я только от этой мысли, что я знаю, что я могу встретиться с теми людьми, которые уже в вечности, которых я люблю, которых мне не хватает, Аллилуйя. Конечно, я могу тогда любить, быть спокойны, заниматься дальше делом Божьим, потому что люди воскреснут, я могу с ними увидеться, я смогу с ними встретиться, и дальше задача, где мы дальше вместе будем, об этом я забочусь. И в то же время те люди, которые несправедливо, которые предают меня, которые используют, которые осуждают. Мы стараемся делать добро. Да, пока были молодые, глупости мы уже делали, безумие всякие были по молодости, по юности, пока не познали Бога, но только как познали Бога. Мы исправляли все ошибки и старались сделать в тысячу, в тысячу раз больше добра, любви, милости и до сих пор то, что стараемся делать. И поэтому я прекрасно понимаю, я спокоен, я не спешу ни с кем здесь сводить концы. Я говорю, где белое, где черное. Но я понимаю, настанет такой день, будет суд Божий, когда то, что я делал добро, и те люди, которые делали зло, вот там вот я скажу каждому человеку. Но тогда уже варианта не будет на суде Божьем. Сейчас есть время людям покаяться, и измениться. Поэтому я призываю всегда люди, покайтесь, исправьте ошибки, потому что другого варианта потом не будет. Там уже ничего изменить нельзя. Там или вечно идешь в добро, там, где все лучшее у Бога собрано, или там, где нет ни любви, ничего, ни надежды, весь страх, зло и ужас, и сатана будет собрано в другом месте, в озере Огненном.